Я хочу сказать, что, во-первых, дело абсолютно не только в системе прокуратуры. Ответственность за все это несет непосредственно президент Украины Порошенко, чьей креатурой был Ишокин, и Шокин, и которая сейчас, без согласия которого это бы не работало. Хочу сказать, что кроме людей, которые фактически возбуждали дела против бриллиантовых прокуроров, сейчас под ударом и люди из СБУ, тот же Виктор Трепок по которому э, есть уже, скорее всего, уголовное дело, но э, люди, которые этим занимаются, грамотно разводят это по времени, чтобы не в одно место. Могу привести пример, что люди, которые виновны в смерти наших военнослужащих своими э, бездействием и по Деловайским, и Дебальцам, до сих пор не наказаны, однако все те, кто настаивает на том, чтобы эти дела пришли в суд, под таким же ударом. И я считаю, что тут реально остался единственный чешский вариант пока люди сами в нормальном, демократическом ключе не скажут, кто является хозяевом в стране, это будет бесконечно продолжаться и заговариваться. Я думаю, что задача не посадить Каська, а задача эти дела муссировать и поливать его грязью, чтобы его словам не было никакого доверия. Потому что человек, который поднял руку на прокуратуру, которая у нас всегда была бриллиантовая на постаменте, должен быть наказан. Вот такая логика действия. Я хочу сказать, что завтра в 9.30 возле Верховной Рады собираются люди, которые хотят добиться принятия закона, по которому генпрокурор будет выбираться по конкурсу. Мы ищем законы демократические пути, потому что не хотим, чтобы в этой стране были бесконечные войны. Поэтому приглашаю всех присоединиться к этой акции. Дякую.